Значит, я ознакомившись закупил договор с по, своим подзащитным, я вынужден был обратиться в суд после, после обращения к следователю и с просьбой ознакомиться с материалами дела, которые послужили основанием поводом для возбуждения дела, как считает органу судебного следствия, то есть прокуратура и следственный орган и получил кокеритский отказ поскольку эти дела секретные почему-то не знаю я вынужден был обратиться в суд с жалобой на постановление, которое, к сожалению, не видел но что такое постановление и существует я, мне стало известно из, естественно со слов следователя и с переписки начальника следственного управления Головнадзеева Степановича поэтому черпая информацию с этого письма и имеясь другой переписки, я, так сказать, можно сказать, не имея достаточных информации, которые дала, дала мне, согласно которой я должен был всесторонне полно составить жалобу на действия, на, на постановление, я обратился в суд. В суде только в суде, действительно, спасибо суду, что суд предоставил нам, дал копии, снять копии, знакомы с материалами дела первичных, которые дали нам, которые явились по, по мнению органа судебного следствия основания по возбуждения уголовного дела. Я был, когда изучил эти материалы, был, я ужаснулся, поскольку в материалах дела первичных, которые как указывает города судебного следствия, было достаточно на момент возбуждения, то для, для правомерного возбуждения дела, такие документы отсутствуют. Более того, перечень в материи постановлений, то есть официальные документы официально, официально документы государственного органа, который составлялся должным лицом, были все сведения, заведомо недостоверные сведения, эти, указывающие на то, что уголовное дело возбуждалось с целью незаконного привлечения в последующем моего подзащитного иных лиц. В данном случае на данный факт указывает само постановление. То есть в материалах дела отсутствовали э, какие-либо данные, указывают на то, что Главное управление пенсионного фонда в Харьковской области для оформления пенсии как участник версии последствий аварии НЧС не лицом были представлены заведомо подложные документы. Э, поскольку мой подзащитный указывал и указывает на то, что главное управление никаких документов никогда не подавал, а подавал, обращался как участник ликвидации аварии на ЧС, последствия аварии на ЧС, подавал действительно документы, которые были выданы государственным органам, поскольку он там находился и является пострадавшим лицом, подавал в районные пенсионные управления. Да і ваша честь фонд і письмо пенсійного фонду, которое обращався в ПЦ, також вказує, що я подсвятив згідно порядку подання та оформлення документів для призначення пенсій, заяв про призначення пенсії подається заявником особисто або через представника, який дій на підставі виданої йому довіреності, посвідченої нотаріальної. до органов, чтобы признать пенсию за местом проживания. Такая доверенность отсутствует вообще. Поэтому и что-либо, которые, такие-либо документы, которые указывали бы на то, что неизвестное лицо подавал в Главное управление Пенсионного фонда, такие документы вообще отсутствуют. Данный факт указывает на то, что однозначно указывает на то, что органам досудебного следствия, орган досудебного следствия совершенно противоправные действия, имеющие все признаки преступления. Далее. <coughs> принимаем внимание, что собранные материалы содержат достаточно данных, в на наличие в и состава преступления. Уже со ссылкой на статьи 94-97-98-98-2, часть 2 статьи 13 Украины, постановил, у вас будет его на дело. Ну хорошо, следователи, извините. Немножко, я не знаю, тут ошибиться нельзя сказать, потому что как ошибиться при отсутствии вообще таких данных. Он в таком состоянии представил постановление прокурору, дел указа. А при нарушении зайти в, в лист вручив им копии. И копию наставить постановление, направить прокурору. Но прокурор, это лицо должно да, лицо, которое обязано в силу своих полномочий пресекать без выявлять нарушений закона, пресекать беззаконие от кого бы ни сходило. Какие же действия прокурора? Мне стало известно, что действительно после возбуждения уголовного дела, и, то есть он дал согласие на такой произвол, подписал карточки и выставил карточки о действительно законности возбуждения дела. Это указывает, товарищи, на каком мы страшном государстве проживаем, поскольку дальше, ну, эти лица не понимают о том, что таким же образом завтра могут возбудить дело в отношении них и в отношении их родственников, что правом государстве допустимо. И такие действия, я считаю, должны пресекаться в корне, и лица, которые совершают такие действия, должны нести установку законом уголовных ответственность. <клес> Дальше, здесь указывается в этом постановлении, значит, о принятом решении уведомить заинтересованных лиц. Да, в данном случае мой позачитывали является заинтересованным лицом, поскольку, по сути дела, произвол творится уголовным процессом в отношении него. Но обжаловать он лишен права. То есть, не будучи знакомым надлежащим образом заявлением, постановлениями, постановлениями и материалами, которые явились по мнению Должен лицо с судебного следствия основанием, поводом, он не может, так сказать, обратиться. По сути дела, это не дает права на обжалование. То есть, лишь он прав, не знаю, что обжаловать, конечно, он не может оставить и обратиться, так как и я был позбавлен. Поэтому, Ваша честь, законодательства в статье 31.7 Главного кодекса Украины указывает, что не проставление защитнику, а поскольку проспорил, может, корсан так, через своего защитника, если право на защиту. Непроследные защитники документов, которые вели с поводом основания, знакомления является уголовным наконец То есть это, так сказать, указано на наличие деяний этих лиц, второго признака, признака преступления, второго наказа уголовного наказу Далее, ваша честь, что я был поражен, Зиновий Степанович Жалован, это высококвалифицированный юрист, кандидат наук. И чтобы, так сказать... Вместо того, чтобы в рамках своих полномочий прочитать творимое беззаконие и принять меры по законности в рамках своих полномочий, он создает для продолжения творимого беззакония, создает группу с количества 9 человек, для того, чтобы эти лица, которые то есть следователи, которые деятельность так называемую, нельзя назвать правомерной деятельностью, финансирует наш народ, участвовали в этом производе. Это вообще удивительно. Он тоже пишет в Главное управление пенсионного фонда Украины в Харьковской области для оформления пенсии как участник ликвидации последствий аварии ЧС он установил. Не основным лицом были предоставлены заведомо подложенные документы на имя Проскорина Владимира Степановича. Станиславовича. <решка> Станислав. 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 Ваша честь, я, я думаю, и прокурору, и тем более Зиновичу Степановичу, и следователю известно, что законодатели, тазы, юриспруденции, законодатели 90 седьмой статьи часть 4 указа. Если да, поступило заявление в орган, в орган о преступлении, конечно, такие заявления даже рассматривать трех 10 дней срок. Те заявления, которые подлежат сведения, которые имеются в заявлении, подлежат проверке, такая проверка проводится в трех 10 дней срок. Что же мы видим? И видим с материала дела о том, что замминистра Фареник подал, подал сообщение в следственное управление Харьковской области, Харьковской области о том, что Проскурин совершил преступление и дает письменное наказание на проверку в порядке совсем пока Украина. Но здесь мы не видим о том, что он сказал будет дело. Но тем не менее, я сколько мне известно, было устное наказание возбудить дело. И дело было возбуждено без проверки. Иногда я сталкиваюсь с произволом, когда на, про наличие достаток поводов оснований уголов, материалы была годами, бывают десятками лет и не возбуждается дело. мгновенно, за один день возбудили дело незаконно, без проверки, без нарушения требований статьи 94, 94, 97, 98 ПК. То есть лицо известное для того, чтобы, так сказать, оградить Проскурина, лишить права на обжалование, это постановление, дело возбуждается не в отношении него, как требует законодатель в статье 90, 90, части 98 статьи, на что ссылается сам следователь, да? а дело возбуждается по факту. А законодатель указывает, что и плены Верховного суда Украины, о некоторых вопросах возникающих при рассмотрении жалоб на постановление возбуждения дела, указывает это то, что если лицо известное, то нельзя возбуждать дело по факту, поскольку лицо известное, дабы не нарушать его право на защиту. А здесь, так сказать, орган до судебного следствия, ну так и прокурор же, исследователи отнеслись на так сказать, ограничил право на защиту, не дав ознакомиться с материалами первичными дела, возбудили дело по факту, дабы творить произвол, до определенного времени, а потом предъявить обвинение, срочно запереть, так сказать, места не столь долю. Поэтому, Ваша честь, учитывая, что там изложено. Я, когда писал жалобу, я не просто указал, Ваша честь, что прошу отменить постановление, поскольку оно не выдерживает никакой критики, и указывается постановление на наличие в действиях органов, до закрытия органов судей, признаков уголовного наказания в их деянии, в том числе особо тяжких преступлений. Я прошу здесь, за фактом, совершенных должностных э, органов э, деяний, имеющих все признаки преступлений, вынести, э, дать правовую оценку и вынести частное определение и направить э, в Генеральную прокуратуру для решения вопроса о привлечении виновных лиц к уголовной законам ответственности. Э, я э, чего, э, чего еще это, э, так сказать, в своей жалобе также указал, о том, что суд у орган дознания, со ссылкой на статью 97, получил сообщение о преступлении, а я сообщаю о преступлении, нахожусь в полном здравии, в здравом уме, в трезвом уме. И э, э, даю себе отчет о том, что я сообщаю о преступлении. Если же я делаю это умышленно и если не преступление, я тоже такой же гражданин и должен нести ответственность плодоуголовный. Поэтому я даю свои действия, что действительно в противном случае в моих действиях могут быть содержать как и у признаков файлайника в данном случае имеется признаки преступления просмотрит статью 33 УК Украины, то есть заведомо ложный донос. Поэтому я прошу ваше честь вынести частное определение выполнить требования статьи 97 закона прокуратуры, 97 УПК Украины, 20, 23 значком 2. И вынести частное определение и таким образом выполнить требования закона в полном объеме и направить в Генпрокуратуру э, постанов... частное определение.